вы не хотите ставить стеклянное ограждение в ванной, то есть другой вариант. Это использование шторки. Но опять же, шторку нужно делать грамотно и красиво. Итак, на живом примере. В потолке сделана закарнизная ниша, и там установлен профиль, к которому уже будет прикрепляться шторка, и она будет выходить из самого потолка на примере штор и аккуратно размещаться в пределах зоны ванны. Друзья, согласитесь, это отличное решение для тех, кто не хочет использовать стеклянное ограждение.